Привет. Привет. вас, не Привет. чашечку чая? Привет. кто у нас Привет. Привет. чай Привет. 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 А, а, привет. Привет. А, а, а -а -а -а. Привет сидим, молчи говори ты не о чем. Потом она говорит, своими граблями хватает мою книгу, Так вот берет в свои руки мою книгу и говорит, ах, это прекрасная вещь, я так давно читаю ее перечитать. Иди, вот, Идиот Достоевский. Да, Она ее не вовсе, не читала. <смех> <смех> Она ее не читала. Что? Что, что? что такое? Врать Это что, преступление, если ты чего-то не читала? Что да. так блядь? В этом мире, к сожалению, А вот я не всегда. Вот сегодня получила там сайты, волнуйся. то А что такое что оно вообще написано. Первое письмо, оно этой Разругались. Зависит ну, от того, что где звание у него было. Где он был, Отец. Он в городской академической работе. Он раньше проверял там какие-то счетчики. А сейчас пишет, что ему это уже и по силам, и одним актером сделано. Вообще, отец у меня, конечно, дико смешной был. Вот ты знаете, я до сих пор не пойму, вот как так он с нами справлялся со всеми. У нас ведь у него четверо было. Три моих брата и я. Мать рано умерла, я ее совсем не помню. И вот он все один. И готовился, и ним стирал, убирал. Я помню. Я мечтала, все, вот настанет день, и я с ним расплачу. Я расплатила и умрешь, что ты Помню, прихожу домой, подумаю. И даю ему 100 долларов. Так он знаешь, что сделал? Ну, взял, пошел в квартиру, в унитаз бросил и воду спустил. Я думала, что он меня убьет, он меня даже за всю жизнь даже ни разу пальцем не трогал.